Проект был разработан в 2010 году, проведен тендер, выиграл КП «Шлях выиграл суммой 22 миллиона гривен. Вот сейчас мы занимаемся освоением В этом году на этот объект выделено 5 миллионов гривен. Это сюда входит окончание, доходим на разворот основной проспект и, соответственно, начинаем проводить, прокладывать дорогу круговую, которая будет идти полностью по... Микрорайона улицы Черепина, интернационалистов. И все дворовые дороги также лучи мы будем так, также пытаться сделать в этом году. Завод запущен асфальтный, работает. Работы ведутся у нашего коммунального предприятия 5 бригад рабочих, которые готовы работать не только на центральных дорогах, но и так как мы утверждаем и однозначно будем и дальше продолжать работу и идти во дворы. Это внутридворовые дороги, внутриквартальные дороги и тротуары.